Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Благословен тот, кто ниспослал своему рабу развлечение, чтобы он предостерег миры. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Тот, кому принадлежит власть над небесами и землей. Он не обзавелся сыном и ни с кем не разделил власть. Он сотворил всякую вещь и определил ей меру. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. Они стали поклоняться вместо него другим божествам, которые ничего не создают, а сами были сотворены. Они не властны принести вред или пользу даже самим себе и не распоряжаются ни смертью, ни жизнью, ни воскрешением. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. Неверующие говорят: это всего лишь ложь, которую он выдумал с помощью других людей. Поистине, они поступают несправедливо и лгут. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. Они говорят, это легенды древних народов. Он попросил записать их, и их читают ему утром и после полудня. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. Скажи, ниспослал его тот, кому известны тайны на небесах и на земле. Он прощающий, милующий. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. Они сказали, что это за посланник, который ест пищу и ходит по рынкам. Почему к нему не был ниспослан ангел, который предостерегал бы вместе с ним? أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. Почему ему не даровано сокровище? Почему у него нет сада, из которого он бы вкушал? Несправедливые сказали: поистине, вы следуете лишь за околдованным мужем. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Посмотри, как они приводят тебе притчи.
Они впали в заблуждение и не могут найти дороги. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. Благословен тот, кто дарует тебе, если пожелает, нечто лучшее. Райские сады, в которых текут реки, а также дворцы. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. Но они считают ложью судный час. А для тех, кто считает ложью судный час, мы приготовили пламя. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. Когда оно завидит их издалека, они услышат его яростное клокотание и вздохи. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. Когда их скованными бросят в тесное место, там они будут призывать погибель. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. Не призывайте сегодня одну погибель, а призывайте много погибелей. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا. Скажи, это лучше или же сад вечности, который обещан богобоязненным, и будет им воздаянием и местом прибытия. لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا. Там они получат все, что пожелают, и останутся навечно. Твой Господь обязался исполнить это испрошенное обещание. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل. В тот день Он соберет их и тех, кому они поклонялись вместо Аллаха, и скажет: «Это вы ввели в заблуждение этих моих рабов, или же они сами сбились с пути». قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. Они скажут: «Свят ты! Не подобало нам брать помощников вместо тебя. Однако ты позволил им и их отцам пользоваться благами, так что они забыли напоминание. Они были пропащим народом». فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. Они опровергли то, что вы говорите, и вы не можете ни отвратить наказание, ни помочь себе. Тем из вас, кто поступал несправедливо, мы дадим вкусить великие мучения.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. Мы не ниспосылали до тебя посланников, которые не принимали бы пищи и не ходили бы по рынкам. Мы сделали одних из вас искушением для других. Проявите ли вы терпение? Твой Господь видящий. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. Те, которые не надеются на встречу с нами, говорят: почему к нам не ниспосланы ангелы? И почему мы не видим нашего Господа? Они возгордились в душе и проявили великую заносчивость. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. В тот день, когда они увидят ангелов, для грешников не будет никакой благой вести, и они скажут: этому не бывать. وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Мы займемся деяниями, которые они совершили, и обратим их в развеянный прах. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. У обитателей рая в тот день будет более хорошая обитель и более прекрасное место отдыха. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. В тот день небо разверзнется, покрывшись облаками, и ангелы будут низведены одни за другими. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. В тот день власть будет истинной и будет принадлежать милостивому, и день тот будет тяжким для неверующих. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. В тот день поступавший несправедливо станет кусать свои руки и скажет: лучше бы я последовал путем посланника. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. О горе мне! Лучше бы я не брал такого-то себе в друзья. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Это он отвратил меня от напоминания после того, как оно дошло до меня. Поистине шайтан оставляет человека без поддержки. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Посланник сказал: Господи, мой народ забросил этот Коран. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. Так для каждого пророка мы создали врагов из числа грешников. Но довольно того, что твой Господь наставляет на прямой путь и помогает.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. Неверующие сказали: почему Коран не ниспослан ему целиком за один раз? Мы поступили так, чтобы укрепить им твое сердце, и разъяснили его размеренно. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. Какую бы притчу они ни привели тебе, мы обязательно откроем тебе истину и наилучшее толкование. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. Тем, которые будут собраны в гиенну ничком, уготовано наихудшее место, и они более других сбились с пути. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. Поистине, мы дали Мусе Писание и сделали его брата Хааруна помощником ему. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. Мы повелели: ступайте вдвоем к народу, который счел ложью наши знамения, а потом мы уничтожили его до основания. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. Мы потопили народ Нуха, когда они сочли лжецами посланников, и сделали их знамением для людей. Мы приготовили несправедливым мучительные страдания. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. А также адитов, самудян, жителей Расса и многие поколения, которые были между ними. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. Каждому из них мы приводили притчи, и каждого из них мы подвергли полному истреблению. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. Они уже проходили мимо селения, на которое выпал недобрый дождь. Разве они не видели его? О нет, они не надеялись на то, что будут воскрешены. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا. Завидев тебя, они лишь насмехаются над тобой. Неужели это тот, кого Аллах отправил посланником? إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. Он готов был отвратить нас от наших богов, если бы мы не проявили терпения. Когда они увидят наказание, они узнают, кто больше других сбился с пути. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. Видел ли ты того, кто обожествил свою прихоть? Разве ты будешь его покровителем? أم تحسب أن
أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. Или ты полагаешь, что большинство их способно слышать или разуметь? Они всего лишь подобие скота, но они еще больше сбились с пути. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. Разве ты не видишь, как твой Господь простирает тень? Если бы Он захотел, то сделал бы ее неподвижной. Затем мы делаем солнце ее путеводителем. ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. И затем постепенно сжимаем ее к себе. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. Он тот, кто сделал для вас ночь покровом, сон отдыхом, а день оживлением. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Он тот, кто посылает ветры предвестниками его милости. Мы ниспосылаем с неба чистую и очищающую воду. لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. Чтобы оживить ею мертвую землю и напоить ею многочисленный скот и многих людей из тех, кого мы сотворили. وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُمْ لِيَذَّكَّرُوا فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا. Мы распределяем дождевую воду между ними, чтобы они вразумились, но большинство людей отказываются от всего, кроме неверия. وَلَوْ شِئْنَا لَبَعَثْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ نَذِيرًا. Если бы мы пожелали, то послали бы в каждое селение предостерегающего увещевателя. فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَجَاهِدْهُم بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا. Посему не повинуйся неверующим и веди с ними посредством Корана великий джихад. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. Он тот, кто смешал два моря. Одно приятное, пресное, а другое соленое, горькое. Он установил между ними преграду и непреодолимое препятствие. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. Он тот, кто сотворил человека из воды и одарил его родственниками и свойственниками. Господь твой всемогущий. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. Они поклоняются помимо Аллаха тому, что не может ни принести им пользу, ни причинить им вред. Неверующий – помощник против своего Господа. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. Мы отправили тебя всего лишь добрым вестником и предостерегающим увещевателем.
قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. Скажи, я не прошу у вас за это никакого вознаграждения, кроме того, чтобы желающие встали на путь к своему Господу. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. Уповай на живого, который не умирает, и прославляй его хвалой. Довольно того, что он ведает о грехах своих рабов. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. Он сотворил небеса и землю, и то, что между ними, за 6 дней, а потом возвысился на троне. Он милостивый. Спрашивай об этом ведающего. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا. Когда им говорят «падите ниц перед милостивым», они говорят, что такое милостивый. Неужели мы будем падать ниц перед тем, кому ты нам приказываешь? Это приумножает их отвращение. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Благословен тот, кто установил на небе созвездие и установил на нем светильник и освещающую луну. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. Он тот, кто чередует ночь и день для тех, кто желает помнить и благодарить. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. А рабы милостивого — это те, которые ступают по земле смиренно, а когда невежды обращаются к ним, они говорят «мир». والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Они проводят ночи, падая ниц и стоя перед своим Господом. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Они говорят: «Господь наш, отврати от нас мучения в гиенне, поскольку мучения там не отступают». إنها ساءت مستقرا ومقاما. Как скверна эта обитель и место пребывания. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Когда они делают пожертвования, то не излишествуют и не скупятся, а придерживаются середины между этими крайностями. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Они не взывают помимо Аллаха к другим богам, не убивают душу вопреки запрету Аллаха, а только по праву, и не прелюбодействуют. А тот, кто поступает так, получит наказание.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Его мучения будут приумножены в день воскресения, и он останется среди них униженным навечно. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Это не относится к тем, которые раскаялись, уверовали и поступали праведно. Их злые деяния Аллах заменит добрыми, ибо Аллах прощающий, милующий. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Кто раскаивается и поступает праведно, тот действительно возвращается к Аллаху. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Они не лжесвидетельствуют, а когда проходят мимо праздного, то проходят с достоинством. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. Когда им напоминают о знамениях их Господа, они не остаются глухими и слепыми к ним. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Они говорят: Господь наш, даруй нам отраду глаз в наших супругах и потомках, и сделай нас образцом для богобоязненных. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. Они займут чертог в воздаяние за то, что были терпеливы, и их встретят там приветствием и миром. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. Они пребудут там вечно, как прекрасна эта обитель и место пребывания. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Скажи, мой Господь не обратил бы на вас внимания, если бы не ваши молитвы. Вы сочли это ложью, и скоро кара станет неотступной.